ремонт радиатора печки Nissan Patrol. Вот он. Здесь такая крышка стояла, она лопнула вот здесь. Я ее проклеил, сетку вставил, но побоялся ставить обратно. Я ее убрал вообще. Взял от старого москвича печку, вырезал вот такую крышку, подогнал и пропаял. Опрессовал потом радиатор, промыл его, прочистил. И все. Побоялся ставить пластмасс, потому что боюсь, что отклеится.